у себя в носу хочет. Поговорить хочу. Ты глухой или как? Я же сказал! Ты кто такой? Я был на острове и знаю, что там случилось. От меня что тебе надо? Я хочу поговорить об Аннабель. Да что ты можешь о ней знать? Я разговаривал с ней. Аннабель больше нет. Она выпила яд. А я не сумел ее спасти. Ты любил ее? Да, одури. Так влюбился, что верил, что у нас все получится, и мы будем вместе. Отец ее, понятное дело, слышать ничего не хотел. Его дочка и простой мужлан. Расскажи, что случилось на Коломнице. Если уж так интересно. Милка, Зембаш и Фалик созвали самых сильных мужиков, чтобы поплыть на остров. Хотели отобрать у помещика свое. Они знали, что мне слуги в башне ворота откроют. Потому что я продавал им рыбу. Тебя заставили пойти с ними? Нет, Я думал, мы с Аннабель... что мы убежим вместе, но... Все покатилось к дьяволу. Наши начали убивать, хотели изнасиловать Аннабель. И она отравилась. Маг ей, видать, яду дал. Я выбежал из башни, орал, что хочу умереть, проклинал их. Нет, не могу. Не заставляй меня вспоминать. Что именно ты сказал, когда бежал с острова? Я не помню. Я хотел, чтобы они заплатили за то, что с ней сделали. Если ты их проклял. Коломница — место с мощной магической аурой. А ее могут пробудить сильные чувства и злая воля. Твои слова могли стать источником проклятия. Из-за этих ублюдков она отравилась. Аннабель не отравилась. Она выпила сильнодействующее снотворное. Так чародей хотел ее защитить. Все должны были принять ее за мертвую. Но это значит... Разве она... Ты сказал, что говорил с ней? Я говорил с ее духом. Когда она проснулась, в башне остались только остывшие трупы и крысы. Они сожрали ее заживо. Значит, тогда она была еще жива? Но... Нет, это невозможно. Она была совсем холодная, как мертвая. Я тряс ее, умолял, чтобы она открыла глаза. Я не верил. Понимаю, ты чувствуешь себя виноватым, но ты не мог знать, что это не яд. Боги, что я наделал? Если бы я остался, чтобы ее похоронить, я бы заметил, что она жива. Все могло окончиться хорошо. Ты не выжил бы на острове. Лучше бы я умер, чем оставлять ее крысам. А теперь я уже ничего не могу для нее сделать. Ты ошибаешься. Ты все еще нужен, Аннабель, и можешь ей помочь. Она все еще там, в башне. Я могу ее увидеть. Да, но ты должен кое-что знать. После смерти Аннабель превратилась в моровую деву. Это как? Она не просто неупокоенный дух. Она стала могущественным призраком. Скорбь и ненависть дают ей силу сеять смерть и мор. Она страдает. Как я могу ей помочь? Аннабель думает, что ты ее бросил и сбежал. О боги! Значит, она ненавидит меня? И все это время думала, что я ее бросил? Да. Если ты вернешься в башню, может, тебе удастся ее убедить, что все не так. Я думал, она умерла! Я бы не оставил ее одну! Аннабель и других духов удерживает на острове проклятие. Любовь может разрушить его. Как в легендах. Если ты знаешь эти легенды, то понимаешь, что достаточно поцелуя, чтобы разрушить злые чары. Но при одном условии. Любовь должна быть настоящей.
Говорю тебе, я любил ее всем сердцем. Прошу, отведи меня к ней. Это будет опасное путешествие, ты понимаешь? Да, конечно, но я не трус. Уж в этот раз не побегу. Ничего, идем. Пошли. Идем в башню. Это из-за него мы здесь блуждаем. Я столько ждал. Когда я входил сюда в последний раз, я все еще надеялся, что Аннабель и я, ведь все могло получиться. Все из-за меня. Если бы я сумел ее защитить. Прошлого не изменить, но теперь ты поможешь Аннабель обрести покой. Тут так страшно. Так тихо. Давай быстрее, не стоит здесь задерживаться. Они так орали. А теперь все тихо. Все мертвы. Не думай об этом, идем. Все-таки ты вернулся ко мне. Это... Не знаешь? Это я, твоя Аннабель. Та, которую ты бросил. Помнишь? Аннабель, я был уверен, что ты умерла. Если бы я знал, я бы никогда тебя не оставил. Я сделал бы для тебя все. Ты же знаешь, поверь мне. Докажи. Поцелуй меня. Грахам, подумай. Наконец-то. Я снял проклятие. А Грахам и Аннабель теперь вместе.
Геральт, я как раз начала скучать по тебе. Расскажи мне что-нибудь еще о чародее с острова. Вы были друзьями? Вот уж не думала, что тебя настолько интересует моя личная жизнь. Мне интересно, что объединяло вас как магов в профессиональном плане. В этом отношении у нас было мало общего. Александр был одним из тех нервных экспериментаторов, которые не спят ночами и которым для счастья хватает одинокой башни и набора реторт. Я снял проклятие с острова. Ты убедил Грахама пойти с тобой в башню? Ты сказал ему, что там моровая дева? Он знал, чем рискует. А еще он слышал истории о поцелуе истинной любви, который разрушает злые чары. Наверное, это добавило ему отваги. И что, все кончилось хорошо? Как посмотреть? Проклятие снято. Душа Аннабель обрела покой, но Грахам умер. Бедный мальчик. Что ж, настоящая любовь встречается реже, чем многим кажется. Одно меня беспокоит. Ну? Аннабель сказала, что Александр изучал заразные болезни и упомянула Катриону. Ты знала об этом? Все чародеи об этом знают. Александр был очень уважаемым эпидемиологом. Я бы многое отдала за возможность заглянуть в его заметки, но он их тщательно охранял. Что ты будешь делать со светильником? Я же говорила, можешь оставить его себе. Мне он вряд ли еще понадобится. Остров же очищен. Я начинаю жалеть, что не выбралась туда вместе с тобой. Впрочем, мы еще можем наверстать упущенное. Ну ладно, мне пора в путь. Может, ты останешься еще ненадолго? У меня есть еще одна малюсенькая просьба. Да? Я заказала из Новиграда кое-какие субстанции. Торговец должен был приехать еще вчера, но так и не появился. Может, взглянешь, что случилось? Этот груз очень важен для меня.
Почему нет? Если он ехал из Новиграда, значит, должен был проезжать Большие Сучья. Я посмотрю в округе. Спасибо. Я буду очень признательна. Ворожей хочет просить об услуге. А ведьмачий, значится. Говори, в чем дело. Ворожею нужен тот, что зла не устрашится. Близится ночь дядов. Надобно нам праздник обустроить. Придут заблудшие духи, а также и проклятые. Круг от этих чудищ охранять надобно. Зачем вообще нужен этот ритуал? Иногда человек умирает с недаемой тоскою. Или же смерть его застает прежде, чем он успеет вкусить истинной горечи. И тогда бедная душа не может покинуть этой юдоли слез. Дух блуждает меж живыми. Надобно участь его решить и отправить на верный путь. За этими дяды. Что я с этого получу? Ворожей знал, что ведьмаки за даром не работают. Не бойся, у ворожея есть чем тебя порадовать. Похоже, тут и правда нужен ведьмак. Ладно, я вам помогу. Ворожей знал, что ты не откажешь. Время собирать людей. Через озеро отправляйся на Коломницу. Там и встретимся, в кругу каменьев. Чем быстрее совсем разберемся, тем лучше. Лучше всего сегодня в полночь.